Я хотів би привітати Костянтина Івановича з новою роботою, актив Запорізької області і запорожців з новим керівником. Прошу привітати Костянтина Івановича. Тем заводом, который их изготавливает, нам они обошлись каждый по 300 тысяч. Скажем так, это та себестоимость. Я обращаюсь к президенту с тем, чтобы этот человек был снят им, как человек, позорящий имя и достоинство украинского солдата. Мои слова были истолкованы так, что я говорил, финансируется Россией полком. Это просто даже на голову не для меня, как офицера спецслужб. У меня просто просьба с тем журналистам, у которых корни далеко уходят за границу. И, кстати, мой 61 в том числе. Вот мы сегодня день разбираемся, какая у них в Крыму. И, кстати, не первый раз этот сайт искажает слова власти. Незважаючи на це, його родина володіє нерухомістю, вартістю у понад 4 мільйони доларів. Чи відповідають такі статки рівню життя держслужбовця? Питання риторичне. можно отстранить, чтобы он не продолжал дальше там вот это да. свою деятельность. Меня интересует больше, почему он на работе? Давайте не перебивать на почему же он я... на работе? Я это только хочу слышать. Вы дадите мне сказать. И вы, к сожалению, являетесь его адвокатом. Потому что я был где-то в прокуратуре, да, мне сказали, только что Прыль приезжал и просил за него, чтобы его там... Давайте вы свои слова. Я отвечаю за свои слова. Я вот я при прессе, при прессе говорю, что вы являетесь его адвокатом. На базе Областного совета это коммунальное предприятие. Мы запустили на три маршрута.